Кашель – это симптом, знакомый большинству людей, часто возникающий при острых респираторных инфекциях, а также при ряде других заболеваний. В зависимости от своего характера кашель бывает влажным, который сопровождается отхождением мокроты, и сухим, без выделения мокроты. В настоящее время на фармрынке представлено большое количество лекарственных препаратов, позволяющих справиться с данной проблемой. Такие медикаменты выпускаются в виде таблеток, сиропов и тому подобное. В этом видео мы поговорим о том, как применять таблетки от кашля правильно. Для начала подчеркнем, что употреблять таблетки от кашля можно только после консультации с врачом и только по его назначению. Самостоятельное использование каких-либо лекарственных препаратов недопустимо. Существует два основных вида таблеток, позволяющих справиться с кашлем. Первый из них – это муколитики, отхаркивающее средство, назначаемое при наличии трудно отделяемой мокроты. Второй вид – это противокашлевые препараты, применяемые при сухом мучительном кашле. Использовать медикаменты с противокашлевым эффектом при продуктивном кашле категорически запрещено, так как это будет способствовать застою мокроты и еще большему усугублению дыхательных расстройств. Схема приема таблеток от кашля будет различаться в зависимости от того, какое конкретно лекарственное средство было выбрано. Сейчас мы расскажем о некоторых из них. Ацетилцистеин – популярные таблетки от кашля, обладающие муколитическим отхаркивающим действием. Это ацетилцистеин. Они используются при различных заболеваниях дыхательной системы, которые сопровождаются образованием вязкой, трудно отделяемой мокроты. Таблетки следует принимать внутрь после еды. Суточная дозировка лекарственного средства выбирается индивидуально, как правило, делится на 2 или 3 приема. Амброксол – это еще один популярный препарат, который относится к группе муколитиков. В 2018 году ученые из Российской медицинской академии непрерывного профессионального образования опубликовали работу, по результатам которой было установлено, что амброксол является безопасным и хорошо переносимым как взрослыми, так и детьми медикаментом. Принимать его в виде таблеток также рекомендуется после еды, проглатывая целиком и не разжевывая. Таблетки от кашля. Недорогое и эффективное средство от кашля – это препарат, который так и называется – таблетки от кашля. В их состав входят трава термопсиса и гидрокарбонат натрия, способствующие улучшению отхаркивания и уменьшению вязкости мокроты. Приноксидиазин – это таблетки, позволяющие купировать кашель. Они относятся к противокашлевым средствам периферического действия. Назначается при различных формах непродуктивного кашля. Еще раз заметим, что при наличии мокроты использовать данный препарат запрещено. Однако, какой именно выбрать препарат при вашем кашле, может установить только врач.